пожалуйста. Так. Давайте а, вы а, Александр. сначала. И может вам снять надо сначала? Ну, я понимаю, но тут просто после нас должны дети играть. Уже... Уже... Да. Как вы Меня зовут Александр. М -м -м. По сегодня? Сегодня собрались с цикла. Сегодня, вы знаете, первый тур чемпионата в этом году. Сегодня встречается Весный Черноморец в Карпаты. И очередной раз уже там, третий проводится Матч между бывшими, скажем так, не самыми лучшими друзьями в плане около футбола, фанатами Черноморца и фанатами Харпа. Сегодня мы собрались в не самый легкий день для турецкого футбола, вы знаете, это не самые лучшие времена, это связано с проблемами у руководства клуба, связано с тем, что в стране сейчас идет война и на самом деле в этот нелегкий период было принято решение о перемире между всеми командами Украины, в частности, между такими, как наш, да, и львовские фанаты. Готовы заявить, что поддерживать команду будем до конца всеми возможными и невозможными методами и способами потому что для нас очень дорогая, это не просто эмблема, а ну, это, это жизнь наша, поэтому вот так. Сейчас Сбербанк России пытается забрать и стадион, стадиона, чем это не очень важно, что вы в этом году думаете, как фанаты на этом я могу сказать, что Россия и ее банки пытаются сейчас забрать не только стадион, они уже забрали Крым, пытаются забрать, Люганскую область. Но я думаю, что все-таки здравый смысл и ничего не получится, потому что мы должны в юридическом плане решить это вопрос. Потому что не может быть в Одессе, нужен Черноморец, мы нужны Одессе. Не может быть по-другому. Мы действительно оптимисты и мы уверены, что все решится самым лучшим способом.